Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Алина, и сегодня я вам расскажу про мой новый кошелек. Да, сейчас подождите, одну минуту. Одну единственную минуточку, капелюшечку. Ладно, давайте я не буду его задерживать. Посмотрите, вот такой милый, мягкий, вот такой. Он такой бархатный, милый и пушистенький. Да, он пушистенький. Я вообще думала, что это кошечка, но это мышка. Мишка Тедди. Это Тедди. Мишка Тедди. Да. Здесь написано холодным. Ну, не именно словами, а буквами. Он бархатный, да. Можно как антистресс шмякать. Здесь вот так вот можно надевать на руки и вот так вот носить. Ладно. Короче, ой, забыла достать. Ну ладно. Мне его только сегодня купили. Если я это уже говорила. Ладно, давайте я вам продемонстрирую. Вот телефон. Давайте-ка я вам покажу. Жужу. Вот, смотрите, я положила сюда телефон. Вот. Ну, нормальный, очень хороший телефон. Ну, какой телефон? Чехол. Ну, короче. Ну, короче, чехол и кошелек, да. Смотрите. Я туда... Ой. Смотрите, у меня здесь есть по 5 гривен. 5 гривен. Я их туда положу сейчас. Ну, я телефон, конечно же, достала. Вот я достала. Шуршит. Ну, короче, вот такие вот дела. Он у нас в ВТБ продавался за 20 гривен. Он такой милый, мягкий и очень удобный. Мне очень нравится вот так вот языкать. Ну, это видео заканчивается. Заметьте, что так очень короткое видео, но первое то, что я больше ничего вам не могу показать. Ладно. Ну, в следующий раз, надеюсь, что видео будет подлиннее там. Ну ладно, если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажмите на колокольчик. Ну, чтобы узнавать мои новые видео и все такое. Ладно, всем удачи, всем и всем поки-доки.